Истории инки из Лапландии. Огненный демон и шаманка инка. Легенда о равновесии. Часть 5. Путь был долгим, и каждый шаг словно испытывал шаманку инку на прочность. Позади остался пробуждающийся лес, его влажная земля дышала первыми ростками, а шепот древних духов сливался с пением вернувшихся птиц. Теперь перед ней простирались горы, грозные и древние. Солнце, не палящее, но холодное после долгой зимы, окрашивало небо в бледно-золотистые оттенки, а в воздухе еще витал запах талых снегов. Но амулет, мерцающий тихим светом, будто пел песню, слышимую только ей, песню о надежде и вере. Инка шла не оглядываясь, словно каждое ее движение отдаляло ее от земного и приближало к таинственному и вечному. Поднимаясь все выше, она ощущала невидимое присутствие стихий. Ветер поддерживал ее, когда силы иссякали. Земля укрепляла шаги, а в сердце разгорался внутренний огонь, который не позволял остановиться. Когда она достигла вершины, мир вокруг изменился. Здесь не было весеннего покоя, камни потрескивали под ногами от холода и жара, пар поднимался из расщелин, где еще недавно лежал снег, а воздух дрожал от резких перепадов температуры. В этом хаосе, в самом сердце горы, стоял огненный демон. Его тело было соткано из пламени и раскаленного камня. Вокруг него плясали искры инея, последний след ушедшей зимы. Его глаза сияли, как два огненных солнца, отражая отблеск снегов и льдов, что таяли у его ног. Увидев ее, демон зарычал, и его рев эхом прокатился по горам, заставляя скалы содрогнуться. «Ты пришла за своей гибелью, шаманка инка!» Прогремел его голос, подобно раскатам весенней грозы. Каждый его шаг был подобен удару молота, а пламя вокруг колебалось, обвивая его могучее тело. Инка выпрямилась, несмотря на удушающий жар и холод, пробирающий до костей. Амулет в ее руках засиял ярче, и в душе раздался тихий шепот стихий. «Я пришла не за смертью, а за правдой», — твердо ответила она. «Ты — часть этого мира, как и я, но твой гнев разрушает землю. И я здесь, чтобы напомнить тебе о равновесии». Демон зарычал, из его груди вырвалось пламя, смешанное с паром, клубившимся, как туман, ранним утром. Огонь обвился вокруг нее, словно раскаленный змей. Но инка не дрогнула. Амулет вспыхнул всеми цветами стихий. Вода, ветер, земля и огонь слились в едином сиянии. Они не сражались, а танцевали, находя общий ритм, как весна, сменяющая зиму, но не уничтожающая ее. «Ты смеешь поучать меня, смертная!» Прорычал демон, но в его голосе прозвучало сомнение. «Ты не боишься пламени?» «Я боюсь только одного», — ответила инка, — «потерять свою землю, и ради нее я готова отдать все». На миг демон застыл. Его огненные глаза пылали, словно проникая в самую суть ее души.
Вокруг повисло напряженное молчание, будто сама природа задержала дыхание. Словно впервые за долгие века демон почувствовал дыхание весны. Злой демон огня поднялся над шаманкой Инкой. Его пылающее тело сияло, словно солнце. Горячий ветер закружился вокруг нее, предостерегая об опасности. Но Инка стояла, как древний утес перед бурей. Она закрыла глаза и начала произносить древние слова заклинания, которые ее предки шептали под звездами долгими ночами. Эти слова были не просто магией, они были молитвой земле, ветру, воде и огню. Амулет отозвался, его свет вспыхнул ярче солнца, и магия, исходившая из него, наполнила воздух трепетом. Ослепительный луч вырвался из амулета, устремившись к демону, словно сама природа собралась в единый порыв, чтобы отобразить разрушение. Демон взвыл, его огонь задрожал и начал угасать. Пламя, окружавшее его, превращалось в клубы дыма, а раскаленная лава вокруг медленно остывала, покрываясь коркой черного камня. «Пусть твой гнев утихнет!» — прошептала она. Ее голос был твердым, как камень. «Ты не владыка этого мира, ты его часть. Вернись к равновесию!» Ее последний решающий удар слил воедино свет амулета и ее собственную магию. Сияние окутало демона, проникая в самую его сущность. Его крик становился все тише. Пламя на теле угасало, и вместо ярости осталось лишь мягкое мерцание. Демон, ослабевший и смирившийся, сжался до крохотного огонька. Я слышу тебя, дочь неба и земли, произнес он уже не громким голосом, а глубоким и задумчивым. Ты восстановила равновесие, и я преклоняюсь перед твоей волей. Демон огня растворился в вихре искр, которые мягко опустились на землю, превращаясь в пепел. Горячий ветер сменился прохладным бризом, а горы замерли в тишине, словно слушая последний отголосок его слов. Подняв взгляд, она увидела, как над ее головой появилась яркая полоса света, мерцающая, словно огонь в ночи. Это был дух ее предков, неотделимый от самой природы. В нем были дыхание ветра, мрак ночного леса и свет далеких звезд. «Ты восстановила мир, Инка», — произнесла небесная тень голосом, подобным песне воды, что журчит среди камней. «Мы гордимся тобой. Теперь ты не просто шаманка. Ты хранительница равновесия, носительница древней силы». Инка почувствовала, как ее тело наполняет новое невидимое могущество. Ее дух стал частью бескрайней тундры. Ее сила слилась с ветром, огнем, водой и землей. Теперь она знала, не только ее народ, но и сама земля обрела защиту. Ее силы были исчерпаны, но душа пребывала в гармонии. Оглядев пустую тундру, Инка тихо произнесла: «Пусть этот мир будет всегда в равновесии. Пусть огонь, вода, земля и ветер живут в мире, как учили меня предки. А я буду стражем этого мира». И, уходя в тишину ночи, она осознала:
Ее миссия завершена, но ее дух будет жить в песнях и сказаниях, передаваемых из поколения в поколение. А в сердце тундры, среди холмов и рек, ее свет будет гореть вечно, оберегая этот мир от тьмы и разрушения.